А у тебя 7? Нет, компрессор. 6,1 компрессор, да? Ну слушай, он тебя хорошо цепляет по такой погоде. Не, ну я тоже, у меня 3 восьмерки, ее надо разогреть же, блядь. О, Володя приехал. Ну чё? Я ремень свистит, блядь. Пиздец, прокручивает. Ну чё, я не знаю, можно с места или как? Давай троем с места. Сигналь. Ну, бодренько он уходит сначала, чуть-чуть. Ну, у меня, блядь, шлифует он.